Я оценю ее. Благодаря ней я стал лучше. Первое, что я увидела, это пустые кабинеты. Сегодня это уже целая армия. Я ее очень люблю. Все началось фотоаппарата и любви к детям. Я в восторге от нее, честно. Лично мое знакомство с ней началось с приятной девушкой. Ну она такая, да. Лучшее, что она дает, это платформу для самореализации. Когда работа является частью твоей жизни, очень важно, чтобы тебя окружали люди, с которыми тебе комфортно находиться вместе, в том числе твои коллеги и руководители. Проработав в Горфота полтора года, мне ни разу не захотелось уволиться или я пожалела о своем выборе. Спасибо Киев Горфото» за то, что вы моя вторая семья. В этой компании я чувствую, что я значительно вырос. Это сказалось, в принципе, и на моем повышении с обычного дизайнера до старшого дизайнера і мені навіть вручиє суперкуба. Це молода е, компанія, яка дає можливість розвиватися не лише своїм е, працівникам, але й сама розвивається. І тут здійснюється бажання. Всі люди егоїсти. Я не менше, не більше, можу, мабуть, йогоїстка, ніж всі інші. Я люблю себе і ніколи не працюю там, де мені не подобається. Мені тут приємно, в Київ Горфото. Я вже півроку свого життя відла цієї компанії і зовсім не розчарована.